Покой, как дуновение ветра, пение птиц, калейдоскопы снов, все слилось в единое искусство, где уже не нужно слов. Символ изящества и благородства, воплощение дерзких грез, отражение стихий преображается, вызывая у всех море слез, призывая мир, вселенную к единству, покоряя миллион людей, скромным быть, при этом сильным, оставляя след в мире скоростей. Скорость света, звука, ветра, пролетит вся жизнь как миг. Что останется в сердцах планеты? Ощущений всех эмоций блик. Быть в сердцах людей непросто, оголяя чувства, задевая нерв, пробуждая лучшие